засними, скажи, как делаются облака. Ой-ой-ой-ой-ой! Сколько дыма! Ой, сколько дыма! Сейчас заснимем вот здесь вот. Ой, сколько дыма! Вот такие вот у нас теперь облака огромные. Не, да, Туда уже больше. ну еще раз. Еще раз. Ну один раз последний. Если МЧС вызовут, и нам штраф будет. Что? Почему? Нельзя так вызвать. Даже дома. Как вот проверить люди? А что вы проморгали? Не проморгали мы. Ой-ой-ой-ой-ой. Вот такой вот у нас костер. На YouTube выгрузим, да, это продолжение. Ой, какой костер у Сними нас. меня, Илюх, какая у меня защита от костра. Теперь я Амогус. Амогус. Что, получилось? Да, получилось. Красивый. Арина, не мешай, я костер снимаю, а не тебя. Арина. Арина. Посмотри, какая красота, Арин, посмотри. Это же самая красота вообще. Арин. Посмотри, какая вот здесь на камере красота. Добавлю эффекты. Что ты делаешь? Рукой машешь, а? Ты, блин, Амогус. Амогус, Арина. Мы уже 1,5 минуты снимаем. Мы уже 1,5 минуты снимаем. О, там черри, вон. Сними Наконец-то. меня, сними меня. Да я сейчас черри снимаю, пришла наконец. Ну меня сними, а. Я хочу посмотреть на себя сейчас. Сейчас. Все, снял я тебя. Вон Аринин папа идет. А мы уже снимаем. Мы снимаем на YouTube.